Всегда впечатляют горы, всегда впечатляет, когда горы на рассвете или на закате, когда на кончиках гор последние лучи солнца, только в горах можно увидеть. Эмоции и впечатления через край. Так описывают журналисты, туроператоры, фотографы свою двухдневную поездку в живописный Джейравский район. Величественные горы, средневековые башенные комплексы, история и быт ингушей не оставляет равнодушными никого из приезжих гостей. В уютной обстановке гости республики делятся своими впечатлениями. Интереснее всего оказались, наверное, все-таки именно башенные комплексы, потому что мы их увидели в большом количестве, скажем так, вчера. И они, да, действительно, конечно, поражают, удивляет их возраст и удивляет их соседство с разными культурами, с древними христианскими храмами и так далее. То есть, конечно, это богатая культура. Вот. Но я все рвусь поснимать, посмотреть дикую природу, которая тоже есть, которая тоже уникальна, я знаю ее по, скажем так, по учебникам. Кто-то уже знаком с регионом, а другие в Ингушетии впервые, чтобы насладиться пейзажами, проникнуться историей и передать эту атмосферу туристам, которые только планируют посетить нашу республику. Ксения и Юлия приехали из Пятигорска, чтобы увидеть воочию Вегикал, Вовнушки, Цейломский перевал и другие достопримечательности Джейравского района. Горы в целом, конечно, впечатляют. Я бывала во всех остальных республиках, знаю, представляю, как это выглядит там. А в Ингушетии, скажем так, мало было представлений, хотя я, естественно, в сфере туризма занимаюсь, но да, была приятно удивлена, очень красиво, очень понравились и пейзажи, и, конечно, огромное количество культурных объектов. Сейчас мы видели это своими глазами и поняли, что мы даже сами недооценивали всю ту красоту и всю ту историю, которая здесь сохранилась. Это было очень красиво. Эгикал, например, мы посетили, уникальное место совершенно. И те горы, которые окружают все эти башенные комплексы, они тоже не похожи на горы в других республиках, в других ущельях. За обедом гости республики не только делятся друг с другом впечатлениями от прогулки по горным тропам, но и вносят свои предложения по развитию туризма в Джейравском районе. Туроператоры обязательно предложат клиентам посетить Ингушетию. Убедить будет несложно, если показать ее красоты. Комитет по туризму делает все возможное, чтобы привлечь туристов и тем самым развить эту отрасль в еще большем масштабе. Это дает дополнительный толчок. Мы, так сказать, создаем повод туристическим туроператорам, федеральным турагентствам, которые находятся, приехать, ознакомиться с тем продуктом, который им предстоит продавать. И, естественно, этого не произойдет, пока они сами не побудут, не впечатлятся и не начнут передавать свои эмоции людям, которые хотят путешествовать. Главная цель, чтобы приезжие туристы получили массу положительных эмоций и, конечно, внесли свою лепту в развитие туризма в регионе. Без подарков гостей также отпускать нельзя. Туроператорам вручают книги, буклеты с природными уголками, которые обязательно стоит посетить, и национальный символ Ингушетии. Михаил Тангиев, Адам Далаков, Новости 24.